Я считаю, что в нашей Кировоградской области и городе это единственное, одно из, ну, единственное место, где участники АТО могут пройти психологическую и реабилитацию. Других альтернатив я не вижу. Природа, добродушный персонал, отличная обстановка, питание. Тут обалденно, хорошо, очень даже хорошо, классно. Хороший персонал, кормежка убийственная, вкусно кормят по-домашнему, коллектив прекрасный. Другого места не надо для УДК, АТОС, Дом, очень даже хорошо. Приезжайте, не закрывайте это заведение. Особу э, Михалюнку Сергію Анатолійовичу і сайту перевесла Плазар Недолежної Думки.